Я принес историю о солнечном зайчике. Ну, чтобы история началась, ее нужно танцем позвать. Милый кролик, а иди к нам, потанцуй с нашими ребятами. Ну как же я выйду? Я же маленький. Не беда, мы с ребятами превратим тебя в большого. Сможем? Да! Давайте все вместе повторяйте. Раз, два, три! Большой! Почему-то не получилось. Давайте еще раз. Ух ты! Какой большой! Но я пришел не один, а со своими друзьями! Друзья! Вставайте, ребят! Потанцуем! Повторяйте! Готовы? Подходите поближе! Молодцы! Дверь откроется, и вот театр в гости к нам идет. Звезды, лес и облака, и волшебная река. Мы с тобой нею сидим, словно птицы полетим. Прямо в небе высоко, а давайте прятки сюда, солнечные зайчики, девочки и мальчики, дедушки и бабушки, и цветные бабочки. Смешной, сказку нас возьмет с собой. Сказки весело живет замечательный народ. Побежали! И солнце идет, там блестит мышиный нос. Там кричит лягушка два, там летит в лесу сова. Молодцы! Солнечные зайчики, девочки и мальчики, дедушки и бабушки, и цветные бабочки, кружат, летают все, другую сторону порхают все. Дядя к нам пришел опять, значит, будем танцевать. Помашите! Молодцы! Потанцуйте ручками, хлоп-хлоп-хлоп. Потанцуйте ножками, топ-топ-топ-топ-топ. Потанцуйте головой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Потанцуйте животом, бом-бом-бом. Молодцы! Садитесь, а мы пошли. Позвали? Слушайте. Как-то лиса, волк и медведь поспорили, что же главнее? Хитрость, злость или грубость? Ой-ой-ой, посмотрим. Пойдем в волшебный лес, поглядим. Да не просто так пойдем, а за птичками полетим. Есть у вас птички? Пойдемте птички! Самое главное – это сила. Вот я сильный, я все могу.
З любим звірям справлюсь. А що толку-то? Ти сильний, а драться как следует не умеешь. Злости в тебе маловато. А самое главное — злость. Я вот злой, меня все боятся. Я на любого наброшусь и зубами как цапну. Злость, сила, какие глупости. Самое главное — это хитрость. Цапнуть-то хоть кто может, а ты попробуй. Заставить подружиться. Подружиться-то труднее, чем съесть кого-нибудь. Да это легко. Я как зубами щелкну, сразу все подружатся со мной, как миленькие. А мне еще легче. Я заставлю, да и все. А я буду хвалить, хвалить, да заманивать. Уж со мной-то точно подружатся! А давайте, кто больше лесного народу к себе в друзья наберет, тот и прав, тот и победил. Я согласна! И я! На злость у вас управы, зубы острые, а щею бойтесь птицы, бойтесь звери. Эх, мы сильней всех других зверей. Эх, мы сильней всех других зверей. Сила вот залог успеха, грубость силе и победа. Будь грубее, будь сильнее, станешь всех в лесу главнее. Эх, мы сильней всех других зверей. Эх, мы сильней. Хочешь быть царем зверей, будь дружочек похитрей, будь поласковей снаружи, чтобы съесть дружка на ужин. Эх, мы сильней всех других зверей. Эх, мы сильней всех других зверей. Пощелкаю позлее, и они быстро захотят со мной дружить. Ребята, хотите со мной дружить? Хотите со мной дружить? Эй, ребята, быстро дружите со мной. Нет! Хочешь дружить со мной? Надо же, дружить не хотят. Ну и пожалуйста. Больно злой, да? Да. Ребята, а еще в нашем лесу живет ворона с воронятами. Гнездо такое высоко, вороняты не видно. Ну-ка, воронята, потанцуем на полянке. На полянке.
Эй, ворона! А ну давай с тобой дружить! С чего это? Как с чего? Я же самый сильный в лесу! Ты должна радоваться, что я тебе дружбу предлагаю! Кэр, вот была охота! Не хочу! Кэр, кэр! Не понял? Я самый сильный, а она дружить не захотела! Очень глупая! С кем бы мне еще подружиться? Придумал! Вот с этими детьми подружусь! Сейчас заставлю их со мной дружить! Эй, дети! А ну быстро со мной дружите! Нет! Ребята, ну-ка дружите со мной! Нет! Эх! Я самый сильный, а они дружить не хотят! Не стали с медведем дружить? Нет! Ну и правильно! Больно он грубый, да, ребята? А с волком тоже не стали дружить? Да. Ну неправильно. В нашем лесу и других зверей много. Веселых, да хороших. А послушайте-ка. Слышите? Кто-то шуршит лапками по дорожке. Да ведь это же мышка с мышонком. Ух ты, какие хорошие. Подружи!
друзей хитрый лиса, злой волк и грубый медведь. Ох, рассердились. Не стали со мной дружить? Со мной? Я же самый сильный. Пойду еще с вороной поговорю. Пусть объяснит, почему дружить не захотела. Ну ладно с тобой, но со мной-то почему не стали? Самым опасным и злым. Я им еще покажу. Я этого зайца поймаю, да и съем. Ну ладно с вами, но со мной-то. Я уже мышонка заманила. Еще бы чуть-чуть и подружился бы со мной. Я бы тогда и вас победила. И был бы у меня вкусненький друг. Надо еще попробовать, когда он один гулять пойдет. Получается, злость, сила и хитрость не все могут. А я знаю, что невозможно победить. Ну говори. Это страх. Помогу! Солнечный зайчик! Я вам волку в глаза
ничего не вижу. Что это? Помогите! Спасибо тебе, милый солнечный зайчик. Ты настоящий друг. Пойдем ко мне в гости. Пойдем. Молодец, зайчик. Отвечай, почему ты со мной дружить не захотела? Ну что ты, медведь, рычишь? Ворона-то по делам улетела. Воронятки-то одни в гнезде остались. Уходи в лес и не смей пугать малышей. Они же крошечные совсем. А ну-ка прекрати кричать дерево, вороненка. Выпусти с гнезда. Ну вот так и есть, выпал вороненок. Подумаешь. Что случилось? Ребята, давайте расскажем вороне, что случилось. Вороненок упал. И потерялся. Вот так беда случилась. Эр, да где же он? Куда упал-то? Слушай, зайчик пришел. Он поможет вороненка найти и вернуть в гнездо к маме. Не волнуйтесь. Сейчас я его быстро найду. Побегаю, посмотрю везде. Воронятки, вперед на солнечном зайчику и искать братца. Где мои воронятки? Yeah!
Живет. Уж со страхом-то ему не справиться. Точно! Ребята! Не слышат, давайте еще громче! Ребята!
не страшный. И почему его все боялись? Непонятно. Хороший, пушистый. Вот какой. Очень милый. Ой. А чего меня бояться? Живу себе, никого не трогаю. А чего ты тогда никогда не выходишь? Так я же крот. Я не люблю света. Под землей живу. А ну-ка быстро меня обратно отпустили. Конечно, конечно, котик. Пускай гладят. Кто хочет кротику подгладить? Нет, Подождите, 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 под
живое, интересное, боится даже дух. Чуть-чуть посветишь лучиком, и вспыхнет красота. Конечно, все лучшее разбудит доброта. И попрыгали, как зайчики, только ему молодцы. Быстро весел, волшебно смешок, он волшебного чудесного все люди не ждут. Святое интересное таится там и тут. Чуть-чуть посветишь лучиком, и вспыхнет красота. Все нежное, все лучшее разбудит доброта. И потяните высоко, высоко! Спасибо.